И солнце встает как праведным, так и неправедным, и льет дождь тоже как праведникам, так и неправедникам. Здесь речь идет о том, что Всевышний добр и творит добро всем, как грешникам, так и праведникам. И это наблюдается в иудаизме тоже, и в христианстве тоже. Просто Иисус говорил завуалированным языком. И я это все объясняю сейчас, потому что пришло время. И я хочу, чтобы христианство вошло в иудаизм точно так же, как это часть иудаизма, понимаете? Вот так вот. Всего доброго вам, Михаил Леви, спасибо за внимание.